Вновь вас приветствует канал «Это не диалоги о рыбалке». Ну и снова здравствуйте, с вами вновь я, Костян, Виктор Костяныч. Канал «Это не диалоги о рыбалке». Сегодня очень коротко о погоде, не прогрузилось. Минус 23 градуса. Давление не знаем. Ветер есть. Долгота дня 2 часа 56 минут. Едем на рыбалку. Рыбалка, друзья, у нас сегодня для души. Хотим поймать хотя бы по одному налиму, да? Будем контачить и попутно на завтра наловим наживки, чтобы зарядить переметы. Место у нас тоже, что и в тот раз. Время нам во сколько начинать контачить уже понятно. Так что, надеюсь, сегодня мы не прокараулим. Это не особо хорошее место для контачки. Но, блин, интересно, что здесь в тот раз трофей попал. Может, еще раз повезет. На что и надеемся. Хотели сначала в другое место поехать поконтачить, где конкретно можно взять количество. Но хрен с ним. Там надо было бы переезжать 2 раза, чтобы сначала ершей половить, а потом контачить. 2 раза переставлять палатку. Кайфа никакого. Так что будем рыбачить, где рыбачим. Где есть ерш и куда придет налим. Опять же, фиг его знает, перемена погоды. Может, что-то у него не срастется, как нам хочется. Но рыбалка дело такое. Да, Витя? Самое главное, вон, смотри, наживка прет. Сколько мы уже надергали-то? Я что-то со счету сбился. А? Не знаю, 26. Ё-моё. 25. Идти надо лунку долбить под садок. Знал бы, что так клевать будет, 2 бы садка взял. В тот раз-то у нас упора не было на ерша. Так он раз плохо клевал. Не, мы его специально не рыбачили особо-то. Я по дну тогда не стучал, чтобы он приходил. Сейчас смотри, что постучишь, он идет. Неплохое место под наживку. Давай попробуем в садок 50 посадить. Может, выживут. Хочешь рискануть? Ну да. Если что, потом перебросить до завтра. Ну да. Завтра зарядиться. Чтоб еще на одну проверку осталось. Сюда балок, да? Сколько мы, получается, поймали? Штук 27, наверное. Ладно, будем считать 27. Сейчас губу раскатим и ни хрена не поймаем больше. В принципе, у нас в запасе еще час. Ну да. У меня там почти раз сточили, плохо клюет. Так вон под день лежит же кусочек. Неохота вытаскивать. Вот теперь придется, видишь. Сразу на карточку. Че, маленький? 28. Сразу, друзья, всем огромное спасибо за поздравления с днем рождения. Очень приятно. ВКонтакте даже не знаю, когда все сообщения перечитаю, потому что связь у нас что-то сегодня тупит с интернетом. И сразу, друзья, всех энергетиков с праздником, с профессиональным, с днем энергетика. Особо нашего главного энергетика Леху. Леха сегодня на смене будет давать нам свет
электроэнергию. Лишь бы там ничего не произошло. Как обычно бывает у нас в день энергетика. Уже 2 года вроде проносит. А в том году нас когда не пронесло? После дня энергетика. После него, ага. Ё-моё. Ну да ладно. С праздником, друзья. С праздником всех, кто у котлов, кто на дизельных станциях, кто на ТЭЦ, ДЭЦ, ПЭЦ, ШМЭЦ. Короче, с праздником энергетики. Ну еще раз спасибо за поздравления. А мы будем рыбачить, ловить наживку. Как обычно, друзья, берем в руки дуба Шимана, конус от Шарифа, медный, крючок. Ох ты ж, блин, Витя, у меня что-то крючок под затуп-то. Как это он так? Ой, ё-моё. Плохие эти крючки с кончиком загнутым. Блин, у меня напильника, по-моему, под сиденьем нету. Дай-ка ножик. Он подзагнулся, кончик самый просто. Почему-то. Ладно, прошибем таким. Че, я все? Все? Здесь поставлю, да? Так, я сегодня опять начну с целого ерша. Маньячишь. Да. Ершей мы наловили. В садке у нас сидит 46 штук. Теперь главное, чтобы они выжили у нас до завтра. Ерш тут клюет. Отлично. Это о чем мы минут за 40 наловили, да? Ну. Не напрягаясь. Еще плюс десяток, наверное, на наживку кинули. Все, разматываемся и начинаем. Сегодня начнем без печеньки. А мы сегодня вообще термос даже не брали, Ну. чтобы не отвлекаться. Все, сегодня мы начинаем за час раньше, чем в тот раз. Плюс у нас день сократился еще на сколько? На 4 или на 5 минут. Будем ждать поклевку. Делаем ставки, друзья. У кого первого бабахнет налим. Тот раз это было у Вити. Сегодня пока хрен его знает у кого. Место почти тоже. Глубина метра 4, 4,5, 5. Где-то так. Наживка у нас та же самая, что начинали. Да. У тебя сорога, у меня ерш. Сорожкин хвостик у тебя целый. Все как в тот раз. Ждем трофея. Сегодня опять у нас открывает рыбалку Витя. Витя, ногу убирай, мешает. Тебе мешает нога. Тащи его, тащи. Давай, давай. Оба! А! Есть пятерик. Остынь, товарищ. Смотри, насколько рано клюнул, да? Хо-хо-хо. Сорожкин хвостик. Пятерик Витя не будет. 4,5. Сорожка начинает первый. Худой налим, так и пузо грязное. Только проснулся. В тот раз они уже белые были. Чистенькие, ага. Ласта растопырил. Дал, как дуб его пробивает сразу. Хорошо брал? Ну, вообще сразу же дернул. Да? Да. Видишь что? Если бы я сорожку не поймал, ты бы первый не поймал. Пошла коровка. Давай. О! Тоже грязный, смотри. Оп, есть. Пробил котлету. Только, блин, перекурить решил. Теперь осталось еще 10. Кого? Налипов. Сколько мне сегодня годиков? 43. Придется 43 ловить, что ли? Столько и будем ловить сегодня. Мы когда домой вернемся. Треска.
Ладно, я пока перенаживлюсь сразу на свежак. Вот с этого с ерша икра вышла. Блин, это, прикуриваться начал. Удочку на весу держу, он пум-пум. Есть контакт. Пока это одна типа была. Я А куда-то, чё, если бы положил? я куда-то и зажигалку, и сигареты, все выкинул. Есть это, когда наверх вытащишь. Давай, давай его, давай, Витя, давай. О, хорош. Давай его тащи. Пробил. Вот тут этот уже килограмм 6. Этот быстро вылетел. Бураж какой-то приехал. Что-то не заметил, пузо у него чистое или грязное было. А я тоже не быстро. Да, этот уже, наверное, облунку обшоркался. В натяжку шел. Так, друзья, сидим мы уже час без единой поклевки, как вот эти 3 взяли. И все. Сейчас проведем контрольное взвешивание и будем помаленьку собираться до дома, до хаты. Посмотрим, Витя, что у тебя за трофей тут вышел. Шестерка. Не угадал. Сколько? 6920. Понял? Отличный. Это, наверное, самый твой крупный, да, на контачку? А? Нет, Нет? на 9 уже был весной. Ага, точно. А первый чуть-чуть не дотянул у тебя до 5. 4800. Так, и этот что у нас? Ой, о, смотри, что мы с тобой одинаково. По одному взяли. Тоже 4800. Я сегодня без праздничного трофея. Как-то так. Ну тоже ничего, да? Мы за количеством не гнались. Тем более знали, что это место для контачки не особо хорошее. Подход здесь всегда маленький, неактивный. Так что это даже удачно у нас получилось. Ну, смотри, что плывет еще. Ладно, будем собираться помаленьку. Вот и все, друзья. Еще один наш самый почти короткий день зимний прошел. И успешно. Рыба есть, она не может не есть. Всем ни хвоста, ни чешуи на ваших водоемах. И до встречи на реке, друзья. Еще раз с праздником всех энергетиков. До свидания. До свидания, друзья. Как всегда, с вами был я, Костян. Виктор Костяныч. И вот эти сопливые бонусы